наличие музея, это дает тебе сразу статус города, какой бы он там ни был. Но есть музей, да еще современного искусства. Это, как сказал Кравченко Вова Журцов, Машницкий из нас делает город. У меня доктрина вот такая, что художник — это ну, пристанище его музей. И я работаю так. А может быть, это утопия какая-нибудь. Может быть, они и не нужны. Да? Может быть, есть что-то виртуальное более. Такое. Поэтому... Не скучаешь, если даже не хочется рисовать. Я, не, да, наверное, не из тех, которые. В общем, я из ленивых, поэтому мне надо возбудиться сначала, а потом испытать это возбуждение, а потом только приступить. Есть автопортрет, где я точно понял, что я рисую уже не солнышко, деревца, там, небо и кораблик плывет. Ты дым, из трубы идет. Как все дети. Да, уже вот осознанно это был автопортрет такой. Похож? Лет, день Институт – это сложно переоценить его значение в развитии, да, моем, как художника. Да и вообще, как реально гражданина новой страны. Это перестройка, это все одно рушится. Ты клятву давал одной родине, тут другая родина. Поэтому это время без времени. Вот наверняка пауза перед перенаселением города. Тут я выхватил вот именно его такое вот состояние. Да я двумя цветами пытался рисовать синим и желтым. Сложнейшая задача. Сложнейшая. Что-то мне все так не нравится. Это все старенькое. Простенько все как-то решено. Я запомнил, как раз мы въезжали в общежитие Киевского института. В лифт сели и началось, оказывается, было землетрясение, начал нас в лифте колбасить. А это девятый этаж, и мы, я не помню, вот с кем я был, может быть, даже и один. Ну, но... ду ду когда я на него приехал, дверь открылась, и люди бежали сверху еще там. Поэтому, хорошо случилось, землетрясение, ух, все вниз. Ну, я присоединился. Ну, пока добежали, походу, оно закончилось. Но вроде бы и время напряженное, но тем не менее, это покое, состояние такого гудящего покоя. И 92 год я закончил институт, годик поработал в школе художественной. Полный развал, полная депрессия, везде все остановилось. А в киосках Барби, знаешь, это ныло, это Таня Буланова, такая тоска, печаль, голод. Когда живешь долго в четырех стенах, за окном жопа полная, начинает у тебя тут уже свой мир, ты уже со стенами разговариваешь. Появляются вот такие образы из ниоткуда. Я пишу на остатках подрамников, холстов, маленькую серию маленьких картин, картинки на память и беру их потом под мышку и переезжаю в Москву. Хотелось бы, чтобы мне еще нарисовать, может быть такое, вообще непонятно. Ну, он есть что записать, да, баллончиками закрашу что-нибудь. Вот что-то только что -то, что-то такое, да. Балочки там уже не по-своему ведут себя. Ну и что, попробовать размяться. Ну а потом вот родители мои умирают один за одним, отец, потом мать. Ощущение вот это осиротелости, Это берет тебя в любое время. Сколько бы тебе лет ни было, то вот это вот кто-то из родителей уходит, последний, все, вот это на тебя такой наваливается. Возвращаясь в Херсон, я уже был абсолютно готов открывать здесь творческую локацию. С Игорем Платоновым мы задекларировали в 2002 году, что создается Союз подкаемцев 02 на базе вот моей квартиры в доме художников. Пришли люди, посмотрели, поверили. Таким образом мы два года в режиме галерейном выставляли ну все, все интересное, что в Херсоне к тому времени было это и центр инициатив ТТМ со своими проектами. И персональные выставки, и Ларисе Чернухи, Стас Валезловский, Игорь Платонов. Вот фактически как, как вот исчерпались знакомства, так и переход в, произошел в музей. В переоборудованном помещении под музей мы открыли вот этот новый этап знакомства с Херсоном, да, скажем так что же такое Херсон и что такое искусство, вот этот вопрос открыт как раз. По мне Херсон это абстрактное совершенно понятие. Территория, на которой все селятся и селятся и селятся разные люди. Вот, в том числе и я. Что такое Херсонец? Это тот, который пиво любит, рыбку. Именно на платформе музея. И все собственно, из собственной херсонской среды. Понятно, все едут в Киев, понятно, кто-то еще дальше, это все прекрасно, это замечательно, нормально, никаких вопросов. Но есть кто и возвращается, есть кто и не выезжал, и вот из этих вот ресурсов мы понимание и формируем, что такое Херсонское. То есть этот вопрос открыт, пока это на таком чувственном да, уровне, но пусть будет так, стоит учитывать, это вот авангардное место, это вот степь, это... Туда-сюда, вот это все дует, выдувает, это спрятаться негде, это все формирует вот эти повединки, мысли. Вот это херсонское. И точно оно отличается от всего другого. Но вот что оно такое? Вот это надо оговаривать, понимать, проводить, выставку, для чего культурой, как самосознание такое. Вот мы сейчас и пытаемся. Это делаем. В Херсоне, похоже, только все вот как бы начинается. То долго думали, где быть, где жить, куда там это, многие, так, ну как он. Вот я как вижу. Но то, что я сейчас вижу, это, я, это, это не мой город. Я воспринимаю это как временные, да, какие-то вещи. Безлад, неумение не, не управлять, не желание заниматься собственным домом. Вот я его вижу вот такие, вот это мой город, а вот это тут межвременье такое межвременье, которое может длиться до бесконечности. К тому же я прекрасно понимаю, все в степи стоит, все сдувает. Но по взрослому, ну заброшенность тоже мне нравится, мне тоже вот эта вся вещь там своя лирика, она живописная. музей влияет на город да не, не никак он просто есть потому что город этого достоин город этого достоин и вот это и есть влияние то есть ты как, как бы это как ты говоришь городу что ты этого достоин город ну, типа ну нормально допустим кому-то это важно кому-то не очень ну, это не имеет значения на диване сидим с Сашей с Суворовым, сидели, общались. И он придумал такое стихотворение, что музей для друзей, кладбище для товарищей. Да,